Привет, с вами канал Дарина. Да и сегодня мы будем продолжать вечером снимать э, видео, видео про привет. привет пазл, 3D пазл. Всем привет. И со мной еще будет моя сестра, я забыла про нее сказать, как э, как еще пару минут назад О, вот. И сегодня я хочу показать с моей сестрой видео. Про 3D World Style. Mm -hmm. Ну, собирать. И тут написано, что тут 48 пазлов. 46, 46 таких пазлов, и у вас получится вот отличное кафе. Там к нему сзади вот еще идет машина и еще какой-то отель или кафе тоже. Ну, давайте же с ним расскажем, расскажем. Я выбирала я не только по... Сколько здесь пазл? он ну, там было еще 56, но там некрасивый не был отель. А вот здесь вот зато 46 на 10 меньше, и зато здесь очень красивое кафе. Давайте же мы будем слаживать его сейчас. А, вот сейчас я открою. В следующем видео я еще хочу вам показать про рассказать и показать про моих. смотрели видео, вы помните про этого динозаврика, он водит с нами. А, вы Насталинка. смотрели видео э, предыдущее. Если... Нет, не предыдущее, а перед предыдущее видео вы смотрели. Оно сейчас у меня на канале есть. То вы там наверное, сможете увидеть. Вот я сняла, и здесь получилось очень отличное. И получилась очень отличная рамка. Вот динозаврик, кстати, он расчистенный. Вот, и еще вот я уже открыла так, так. Уже раскрывать мы сегодня с моей сестрой будем его вместе слаживать и мы видим вот пазлы и инструкции и еще вот такое письмо да здесь можно написать письмо Кстати, какое? и видим вот эти пазлы которые мы будем слаживать вместе вы вот. можете тоже купить и кстати и вы снова. еще даются а, и вам еще посмотрите и вам еще здесь даются вот такие вот фото вот это фото от этого кафе которое мы сейчас слаживаем ну балкончик сам это его сделали а это наверное там море что ли ну то есть вы можете а здесь сделать вот дырочка, здесь есть ее снять и ее одеть на шнурочек. Вот у нас есть инструкция, давайте же ее откроем. У нас еще есть вот пазлы. И здесь тоже есть пазлы. Вот здесь есть даже вот такой вот. Ну, Мы открываем инструкцию. Первый пункт. Итак, первое, что нам нужно сделать, это сложить э, этажи. Вот. Ну, короче, мы вам не будем показывать, мы будем сами смотреть и делать, чтобы то если будем показывать, то не очень хорошо. Вот мы вынимаем все стены, которые здесь есть. Же. сейчас попробуем как-то быстренько можно делать. Кстати, здесь есть дверь. И что? То есть мы взяли все стенки нам нужны. А мы нам все. возьмем Мы возьмем нам предметы какие-то которые нам будут помогать в деле э, вот все эти штучки мы будем сюда слаживать поэтому это будет долго мы сейчас все расчистим и вам покажем вот, вот э, мы наделали все сделали прочистили сделали дырочки и дальше мы должны все, все соединить. На этом вот все соединить. Здесь должен быть пол. Вот такой. На двадцать втором. Двадцать втором. Вот 22 второй пол. Он уже прочищен. Да, его не надо было ничего делать. И сейчас мы берем э -э, 12. 11. Сейчас... А, ну да, все правильно. 11 мы берем. Кто просто стоит? Я уже запуталась чуть-чуть. Ну не чуть-чуть, прям. Ого, запуталась. Да, стоит. О, сейчас я, я, не могу просто найти, куда это надо поставить. Да выкинуть руки. сейчас сейчас мы все сделаем просто здесь мы чуть-чуть запутались как-то непонятно А вот все, я нашла, что нам надо поставить, чтобы оно не развалилось. Не надо, чтобы оно разваливалось. Не знаю, вот так что ли. да, все, мы соединили. Вот у нас уже основа домика, ну, не домик, а ресторан и кафе. Получилось. Марина ушла, она пока не захотела. И мы еще должны ставить пол. Сраная радуюсь. Ужас. Я запуталась, я уже, наверное, пол не поставлю. Мне надо было раньше делать. Ладно, тогда я сниму вот эту вот пока что. Пока ее откреплю, она мне пока не нужна. Вот так вот. здесь еще понюшечку пробить, а то забыли. Как-то так получилось, что мы забыли. Ой. Да, странно. чуть-чуть не получается, но ну, ничего. Сейчас я все поставлю. Если вы слышите кино, простите, просто не получилось снять в отдельном помещении. Помещении. Так получилось. Вообще... Gracias. Вот. Так уж. Ну вот, я поставила пол. У нас уже есть на втором первый этаж снизу. Вот. Двадцать два и вот второй здесь вам видно хорошо мебель дверь а дальше дальше мы сейчас будем делать а нужно взять 21 -й. по по Просто не позамечали, нужно еще пробить где-то дырочки, что они заметили. Вот и все, по-моему. Да, видео очень долгое получится. Ну ничего, я буду некоторые моменты, не буду показывать, то скучные они могут быть для вас. И, и еще что-то, например, если вам не будет нравиться. Также вы можете перемотать, если вам будет скучно. мы уже вставили пол. Вот Марина пришла. Мы уже поставили пол. Вот, как вы видите. И дальше нам э, надо сделать балкон. Балкон это вот тут первое, вот он. Сколько балконов? Раз, два, три, четыре, пять, шесть балконов. Я Вот сейчас я достану балкон. Вот, вся я достал балконы. Красивые они. Очень, очень, очень. Честно, вот такие балкончики. И сейчас я поставлю балкон. Вот. Так и должно быть. из слов, которые вы сейчас слышали, это идет светлофор. Поэтому я не хочу, чтобы вы такое слушали. Вы можете делать звук потише просто. Я сейчас не разговариваю. Я делаю вот балкон, я приделала, приделала один. Я сейчас приделаю все и вам покажу. Вот, я сделала полностью под буквой С Все, что здесь надо. Поставила балкончики. А, а, еще вот такую вот навеску. Фонарики расставила, где надо. И одела крышу 17 -ю. Вот, все я сделала. Очень понравилось. Мне это вообще слаживать. И давайте же продолжим дальше все. А, слаживать ну, теперь две десятки. Ты десятки? Сейчас я быстренько это делаю. что я не хочу на себя долго видео растягивать. У меня уже такое было, и оно ну, Во-первых, будет долго загружаться, и во-вторых, оно отключится, пока мне будет нужно. В общем, сейчас я быстренько сделаю под буквой Т и вам все покажу. Вот, я полностью сделала балкончиками и фонариками. То есть балкончиками уже ничего не надо делать. Я все сделала. Это хорошо. Дальше по инструкции идет путь. Так, теперь берем пространство. Вот крышу нужно взять сейчас поставить, а потом я. Но ну, все вытыкну, все сделаю дырочки, чтобы были. Повытыкаю. вот уже вот вообще отлично получается вы заметили вы можете даже посмотреть вот очень классно будет такое, такое маленькое кафе стоять вот возле возле меня так сейчас я здесь я сделаю дырочки просто их очень много можете посмотреть сзади И я полностью вот доделала уже двор. Я вам в конце сниму полностью обзор на этот домик. Это будет уже в конце, либо в следующем видео. Но я сделала это в конце, чтобы вы лучше ну, рассмотрели, как я все это делала. Но это довольно много нужно было здесь вот ставить. Но я все быстренько сейчас так сложила, сложила. Ну ладно, давайте же я сейчас поставлю дом. Вот я э, поставила его уже. Вы даже можете видеть, если открыть там дверь, ну, вы не увидите там темно просто. А вот здесь, может, вы увидите. Вот. Там есть ступеньки. Вот видите и там дверь. Там она открывается, там как будто кухня в кафе идет. Ну, мне очень очень нравится она очень красивая Давайте сейчас я быстренько быстренько все сделаю вот 24 и я уже буду рассказывать про него Ну я расскажу про него очень мало потому что вы не все можете увидеть и я может не успею до да, того как у меня батарея разлетится она не скоро расплетится, но... Я все уже здесь взяла. И здесь тоже инструкция тоже уже кончилась. Вот, вот, кстати, как-то на самом деле внутри. Вот здесь тоже так же. Вот я буду делать вам обзор. Вот это вот такой домик. Ну, не домик, просто... Он построен как домик. Это кафе. Вот здесь есть надпись. Кафе. Дверь туда открывается, но я не буду ее прям так сильно. Если вы войдете, там вы увидите стол. Там есть разные окна, там стол, стул внутри и плитка вот такая вот. А дальше. Здесь есть, вы можете также выйти во дворик. Вот сюда и здесь а, меню вот здесь то там короче написано сзади таблички то и вы можете выбрать меню здесь вот такое маленькое озеро здесь цветочки балкончики некоторые окна открыты некоторые закрыты это я так решила сделать дальше здесь э, есть крыша такая и э, столик с цветочком и стульчик вот красивый это я за свои деньги все купила все мной ну ладно всем пока с вами была Дарина, и я еще хочу вам показать фото вот этот такое же самое вот балкончик такой же самый все Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, пишите лайки, пишите комментарии и ставьте лайки, кому понравилось это кафе. Всем пока.